Друзья, привет! Из Греции. Вот там, видите, шезлонги? Там находится наш отель, его не видно сейчас. Я отошла чуть подальше, чтобы снять вам Олимп во всей красе, но его сейчас не видно, он весь в тучках. Он просто прекрасный. Поверьте мне, я бы я была бы счастлива, если бы я каждый год смогла его видеть. Это просто прекрасно. Вот, 2 дня штормит, берег грязный, купаться нельзя, да и мы сегодня уезжаем. Вот я вам показываю самую неприглядную часть. А тут у нас какая-то речка течет. Я на самом деле пришла вот с этой красавицей. Да, тут и мусор есть, и все, чтобы ее сфотографировать на фоне вот этого моря. Мне как-то мне не нравится, что получается кадр. Вот там дальше поселок, который называется Скотино. И там на горе находится крепость, мы сейчас ее не видим, надо обогнуть еще мыс. И только тогда ее будет видно, вернее, замок даже. Но посмотрите, как пролилась эта речка. В прошлом году мы ее, позапрошлом, чуть не перепрыгивали. Что вот тут еще какая-то грязь. Вообще у меня такое ощущение, что сейчас отсюда выскочит крокодил. Поэтому я, наверное, дальше-то и не пойду. Ну вот, есть как побережье здесь как раз. Брод, по-моему, нет? Лен, это и есть брод? Вон там я мангал вижу, между прочим. Мангал, да. Кстати, надо было, можно было бы и здесь записать. Сейчас пойду. А, И не пришла. аккуратнее, тут тросики. Ой, моя потихоньку.